Вот это, друзья, мы купили вот такой вот крахмал. Короче, не знаю, купили по 960, будем что-то пробовать сделать Не знаю, знаете ли вы фичу с крахмалом и водой, получается, не жидкость. Ну, короче, посмотрим, что у нас получится. Baby, bring me the fame right now Listen, motherfucker, bring the fame right now Don't forgive me, sir, so I ain't got no time All I have, are praise and fame right now We forgot Our tracks are not about love, love We write not for the fashionable, we write for the people This is free house, we are from a free house We do not believe in freedom of speech, we believe in the Ты бродишь по городским лесам. Мышишь спонсора, что закинет твое лицо в экран. Выкинь свой рэп из головы. Извини, братан. Ты какой-то рыхлый. Ребята, у нас все получилось, смотрите, что тут происходит. Смотрите Видите такая обычная такая жидкость, да? Вот мягенькая. Крахмал, а, крахмал могу, да, с водой. Смотрите, что будет. Видите какой камень? Чтобы сделать такую жидкость, нужна. Э, ну, крахмал? Нужно, например, 2 килограмма крахмала мы взяли и 2 литра воды, один к одному, вот. Это такая же, смотрите, мы берем, видите, крахмал взяли, я вот, например, сейчас делаю шарик, видите, из крахмала потом раз, он расплылся. Так, так что, ребята, я вам напоминаю, как сделать эту жидкость. Вы берете э, 2 килограмма крахмала и 2 литра воды, разводите это один, один к одному, вот получается у вас такая жидкость. Если на этом видео наберется, если на этом видео наберется 5 лайков, мы эту жидкость скинем с пятого этажа.